Всем, ребята, привет! Что за звук? Непонятно. Недавно, недели 3 назад меняли ремень ГРМа и ролик. Вот, проездили, наверное, километров 300, и так вот стало свистеть. Много прошерстил я интернета, много ютуба, и выяснил одну вещь, что если не оригинальный ремень, то это может быть из-за ремня. Что типа ремень это может так свистеть. Кролик обычно свистит на холодную. Но вот купил я силиконовую смазку, как в одном там видео говорится. Сейчас попробуем смазать это все и что будет, в общем. Сейчас заведем машину. Вот если слышно, вот такой вот свист. Вот такая вот силиконовая смазка. Вот. Как-то вроде перестало, да? Вот, ребята. Так, еще сейчас температуру покажу, что он горячий у меня. Так, сейчас, ребята, я вам покажу, сколько градусов, а то вдруг не поверите мне. Вот 90-100 градусов почти. Ну все, до свидания. Все вроде собрал, все кожухи, вроде ничего не шумит. Все.